Всем привет, друзья! Сегодня мы опять пришли за грибами. Вот сегодня я с двумя спутницами, Роза Про и Таня Про. Пока мы стоим, смотрим, наблюдаем за бомбической речкой. Не знаю, как она называется, но очень красивый ручеек, так сказать. Сейчас пойдем погуляем по лесу. И обязательно вам расскажу и покажу все, что будет. Погнали!